Привет, мои любимые. Сегодня день металлурга. Да, в необычных условиях. Под бомбежками, под сиренами. Но я не могу иначе. Праздничный букбанг не отменяется. Сегодня решил снять в обычном формате 9:18. Поляну накроем посреди окопов своих. Вот так. Так сказать, в военных условиях. Ой, какие мы важные. Ты открывай пасть свою уже, воровскую. Ну что, за металлургов? Да не, давайте лучше за мир во всем мире. Ну дай бог не последнее. Картошечкой я тебя не угощаю. Хотя это такой парень. На еще колбаски. На, ты же у нас тоже вырос в металлургической семье. Мукбанг. Время военное. Сегодня, правда, одни сирены. Не бомбили пока. Быть добру. Или как там у нас говорили раньше. Купите фиалки. Помидорчик, огурчик. Финик. Японский. Не, иранский. Азербайджанский. Сегодня не бомбили. Это вам не вчерашний день. Вчера, конечно, ночью. Ой. Ну, жив остался. Как обычно. Ночное время, когда все спят. Объект нападения, поражения. Как обычно. Школа. Поликлиника. Ну, естественно, жилые многоэтажные дома. Есть, конечно, погибшие, раненые. Завалы вчера разбирали целый день. Царство небесное всем погибшим вчера. А где вилка моя? Фима, ты стыбрил? Где же вилка? Ладно. Буду есть яичницу руками. Ты тоже хочешь получить? Ну не так же много, наглец. Ну ты нахалюга. Поприветствуй лучше зрителей. На, ладно, кусай уже. Последний раз. Ну, кусай уже, как барышня. Жеманничаешь тут. Мне что, тебе еще разжевать и в рот положить? Ах ты, подлюка такая. Как не выпить чеки тоже за женщин? Ведь они там и пишут всякую фигню. Ну, им простительно. Они слабые на одно место. Не то, что вы подумали. На голову, конечно. Ну, давайте. За вас, родные и любимая. Как видите, мимо не пронес. Вот так мы и живем с Ефим Падлычем. Надоело уже все это, конечно. Бомбежки. Ну, вроде сирена улеглась. Ой, хотел чихнуть. Куда ногами грязными в тарелку? Все, давай, и вали отсюда. Скажи, Фима, почему день металлурга так редко? Жрать-то хочется каждый день. Перец уродил, уже свой пошел. В магазине по 150 гривен за кило. Сберить можно по $6. Перец какой-то болгарский. Помидор тоже
не намного дешевле. Под сотню, блядь, тянет. Нема завозу с Мелитополя, не с Херсона. Там орки безобразничают. Ну, как-нибудь в этом году уже протянем. А там Хаймерсы эти М142, 143, сейчас М270. Это тушите свет. Да. Ничего, покеда. До следующего мукбанга. Фу, блин. Мукбанга.